Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте, наши новые подписчики! С вами Лара Володина, и мы продолжаем показывать наши дела спасения погибающих в якутском аду. В Якутске очень мало волонтеров и мало передержек. Практически их нет. Может быть, нас слышат и смотрят в Якутске. Присоединяйтесь, пожалуйста. Помогайте нам. Неравнодушные сердцем. Давайте спасать вместе. Помогите нам передержать щеночка, собачку, кошечку. Ну и также, помимо прочих ужасов Якутска, под домом обнаружили мамку со щенками. Ой, мертвые. Вон много мертвых. Да, совсем маленькие, когда были, погибли. Два выжило, да? Вон куча мертвых щенков. Черненький замерз, умер. Туда сиди. Вон еще мертвый лежит. И вон еще мертвый. В общем, она много родила. Вот выживает. Как вы его просовывали, это вообще... Настя! Здесь страшно так-то. Бедный. Здесь узко. Он живой там? Он что, замерз? Настя, он умер, да? Фу, слава богу. Давай, они еле живые. Им уже недельки 3. Мамка голодная, и, скорее всего, молока-то у нее нет. В живых осталось 2 щенка, а вокруг щенки мертвые. Видимо, после рождения они сразу же замерзли. А 2 щенков почти что тоже уже не шевелятся, то есть еще бы чуть-чуть, и они замерзли. Девочки-волонтеры притащили под дом мешок сена и как бы присыпали их, сделали им гнездо, лунку, и они стали оживать, предварительно согрев их в своих шубах. Приковал внимание вот такой вот щенок, месяца 3-4 от роду. Щенок гладкошерстный и жутко худой, а на улице -50. Его настолько сковывал изнутри холод, он из последних сил просил помощи у каждого проходящего, поджимая лапки то одну, то другую. Маленький, но умненький, он понимал, что тепло есть где-то за дверями, там, где люди входят и выходят. Он бежал за каждым в надежде, что его впустят хоть в какую-то дверь. Много раз поднимался и спускался по лестнице за каждым человеком. А вдруг? Потом увидел дверку машины, мужчина что-то разгружал из этой машины, и тоже веяло оттуда теплом. Но, увы, его не пустили и в эту дверь. Тогда он пошел и лег на снег под лестницей, безнадежно, устав, наверное, желая умереть. Ждать в этой жизни было ему нечего. В это время, на счастье щенка, проходила мимо девушка. Ей стало так жалко щенка, но нести-то его было ей некуда, и она торопилась. С большим трудом
В результате множества звонков, но все-таки нашли ему временный уголок, маленький уголок, где согласились приютить его, ну, хотя бы на 2 дня. Отвезли, но, к сожалению, всего только ночь он пробыл там, а на утро потребовали забрать. Щенок оказался сильно простужен. Моча безудержно лилась, стул также был не сформирован. Надо было срочно везти в какую-то клинику, делать анализы, обследовать. Щенок плакал, видимо, от боли и спазм. Срочно отвезли в одну из клиник. Но там была очередь, и обслуживать его сразу же не стали. Его посадили в клетку, где он сильно скулил. Видимо, ему было больно, ибо он еще был голоден. Пока бегали покупать корм и пеленки, сотрудники потребовали забрать его и оттуда. Его плач и скулёж мешает обслуживать других пациентов. Девушка вышла с ним из клиники на руках, а везти его было некуда и лечить некому. Она стала звонить, снова и снова звонить всем. Никто не мог щенка принять. Во всем Якутске никто не согласен принять, хоть временно. И в результате кое-как, но согласились еще в одной маленькой клинике принять. Напомню, что стационаров в Якутске нет. Если и возьмут передержать 1-2 дня, но только без круглосуточного ухода, только днем, только поверхностное терапевтическое лечение, укольчики. Но хоть так, мы и этому были рады. Сдали на анализ на энтерит. Хорошо, что не подтвердился. Предполагаем, что это цистит. Начали делать антибиотики. Что будет дальше, посмотрим за состоянием щенка, посмотрим на его самочувствие, понаблюдаем и делаем одновременно, колем антибиотики, таблетки. Друзья, нам очень нужна ваша помощь. Мы не знаем, где его будем передерживать, потому что здесь он также временно, но тоже, возможно, 2 дня, 3 дня. Нам очень хочется его вылечить, но куда нам его деть потом, мы также не знаем. Нам очень нужна передержка. Мы ищем доброго человека в Якутске, кто передержит. Мы хотим его вылечить, очень хотим. Мы заберем потом в Москву. Но пока нам нужна ваша помощь. Если кто в Якутске слышит нас, откликнитесь, пожалуйста. Помогите, передержите. Мы обеспечим лекарствами, кормом, пеленками, оплатим передержку. Только, пожалуйста, откликнитесь. Друзья, нам нужна финансовая помощь для этого щенка. Помогайте, пожалуйста, нам. Без вас нам не справиться. Их слишком много. Их очень много у нас.